Маша Анжела, 6 лет. Дети на конкурс дети читают стихи. Роберт Рождественский, баллада о красках. Был он рыжим, как из рыжиков рагу. Рыжим, словно апельсины на снегу. Мать шутила, мать веселая была. Я от солнышка сыночка родила. А другой был черным-черным у нее. Черным, будто обгоревшая смолью. Хохотала над расспросами она. Говорила, слишком ночь была чина. В 41-м году приключали репродукторы беду. Оба сына, оба двое, соль земли, поклонились маме в пояс и ушли. Довелось бою почуть молодым, рыжий, бешеный огонь и черный дым, злую зелень застоявшись в полей, серый цвет прифронтовой госпиталей. Оба сына, оба двое, два крыла, воевали до победы, мать ждала, не гневила, не гляла на судьбу. Похоронка обошла весь. Повезло, привалило счастье вдруг. Повезло, одной на три села вокруг. Повезло, повезло, повезло. Оба сына воротились в село. Оба сына, оба двор. Вот и стать золотистых орденов не сосчитать. Сыновья сидят веком, крепче плечом. Ноги целы, руки целы, что еще? Пьют зеленое вино, как повелось. У обоих изменился цвет волос. Стали волосы смертельно белизны. Вина много белой краски у войны.